Всем привет! Рисуем красками гуашь, нарисуем пейзажик. Берем фиолетовую краску. У меня вот я наводила себе кисточкой, поэтому у меня она немножко перепачканная. Так, берем много-много фиолетового и размазываем по страничке без белого цвета. От края до края стараемся промазать страничку. Воду я не добавляю. Рисую вот такой густой красочкой. До самого низа. Такая темень темная получилась. Теперь беру капелюшечку беленького. Так. И немножечко добавлю теперь белый цвет прямо сверху фиолетового. На кисточку не давлю, делаем все потихонечку, спускаясь все ниже и ниже. Красочку берем по мере необходимости, по чуть-чуть. Посмотрите, какие получаются аккуратные белые разводы на темном фоне. На кисточку не давим. Красочку берем по капельке. В нижней части можно чуть-чуть побольше. Чуть-чуть в нижней части делаем побольше беленького. Как будто бы у нас тут сугроб. Ну или какой-то. Вот так. Все оставляем полностью высохнуть. После того, как высохнет, приступим рисовать дальше. Итак, продолжаем. Берем кисточку щетинка. У нее вот такой жесткий ворс. Делаем так, чтобы она была сухая. Берем черную краску. На заднем плане рисуем несколько елочек. Сначала рисуем линию. И добавляем вот так вот веточки. Просто щелкая в сторону, хлопая вот так кисточкой. Каждая веточка чуть по длине предыдущей, чтобы получилась форма вот такого треугольничка, елочки. Очень легко, просто получаются красивые пейзажи, совсем не требующие никакого умения. Следующую елочку сделаю чуть повыше. Также точно добавляю на нее красивые веточки. И с другой сторонки. Сделаем еще одну поменьше. И чуточку сделаем вот такой вот черным цветом немножечко таких сугробиков. Приземлим наши елочки. Вот так. На переднем плане будем рисовать костер. Беру синтетическую кисточку и разные цвета. Желтый, красный и охру. Охру потом в конце в самом добавим еще беленького цвета. Итак, начнем. Рисуем форму костра. Сейчас я взяла цвет охра.
Делаем пламя. В нижней части ложим горящие бревнышки. Кисточку вытираем. Старайтесь, чтобы кисточка была сухой. Берем желтую краску. Добавляем желтого пламени. И теперь красный цвет. Чуть-чуть по низу вот так вот делаем где-то кругляшечки. Немножечко можно дернуть вверх. Такие уголечки. И добавляем немножко красненького вовнутрь костра. Смою хорошо кисточку, вытру салфеткой или тряпкой, беру белую краску и добавляем белый цвет. Снова возьму желтенького. И цвет охра. Добавим охры внизу побольше. И чуточку в огонь. Теперь смою кисточку, возьму старую зубную щетку, желтую краску для начала. И разбрызгаю немножечко вот так вот, очень аккуратненько вокруг костра. Теперь добавим белый цвет. И еще добавляем белых брызгов. Снова беру кисточку щетинка, черный цвет и немного вот так вот около костра пройдусь черненьким. Что еще можно добавить? Я думаю, что на елочке. Чуть-чуть желтый цвет. И вот так вот аккуратненько добавим на елочке свет. С левой стороны. И чуточку белого. Чуточку беленького аккуратненько добавляю внизу. Я думаю, что все. Вот такой у меня получился красивый шедевр зимний. Как будто бы 12 месяцев сидят где-то около костра. Убираем скотч.
Не забываем поставить лайк, подписаться на мой канал и пригласить друзей. Всем пока-пока!